Ребята, всем привет! Приехали в сад, решили сходить в лес. Думали грибы пособирать, а нарвались. Смотрите, на землянику. Крупная, сладкая. Запах вообще обалденный. Только жаль, что это через экран. Да, через экран не передается запах. Вот ее. Видите? Мы пошли дальше искать. Ладно, всем удачи. Ездите в леса, кушайте настоящую землянику, очень вкусно.